И всем привет! Вы этого ждали, вы это хотели, вы это писали, и я это выполнил. Первое, у меня все перерождения. Второе, посмотрите, сколько у меня кнопок. 360 тысяч. Это просто пипец какой-то. Ну и сегодня мы будем опять прокачиваться. Цель на это видео сделать где-то 50 в индексе. Клавиш unlocked сделать 50. Ну и поехали, как говорится. Первое, прокачиваем это все. У меня 6,6 миллиарда сейчас. Уже 6,9? Что? Опа. Прокачал все на максимум. Это... О-о-о! Вы просто посмотрите, какой я флэш. Вы посмотрите, я могу туда-сюда, сюда-туда просто. Ё-моё, что это уже? 8 бит какой-то. Что это уже? Я не понимаю. Смотрите. Я просто поставил на автоселект, и у меня тут качается. И еще хорошо бы было сделать, я хочу вот такую штучку, и может быть даже кубик Рубика сделаю. Ну и это может быть. Кстати, сейчас надо купить. Сток. Ребята, я сейчас подкачаюсь АФКшить буду, собирать, и мы еще вернемся. Так что монтаж в студию! Ребята, я очнулся, я тут, я всегда тут, ну и вот такие дела. Я где-то минут 15 посидел. Вы как увидели, у меня такие штучки, но они мне уже не особо нужны. И теперь самое главное препятствие, кстати, у меня сколько таких? 46. Я хочу сделать торт. Ой, а для этого нужно... Кстати, а как эти камни, что ли, это что вообще? 8 бит. Последний какой-то самый жесткий камень остался. Все другие у меня есть. Это может быть, да, это может быть, нет, это не это. А что это? А как это получить? Ну ладно. Я сделал коробку, я сделал кубик Рубика. И еще мне надо забить индекс до 50, но как? Я не знаю. Остается только АФКшить. Так что... Ну, не АФКшить, типа ходить. Ну, а пока что я говорю, что... Ребята, я видел, что вам зашел этот ролик, так что я сделаю 3-ю часть обязательно. Если вам и этот ролик настолько сильно зайдет, тогда я сделаю обязательно 3-ю часть. Так что идем в магазинчик и смотрим, что у нас тут. 16 таких. Не знаю, зачем, но я куплю. И опять нету. Ну что, сила монтажа. Поехали! Ребятулечки, я опять вернулся. И что у нас тут есть? Просто молимся. 3, 2, 1. Да! Есть хотя бы кубики-рубики. Это что? О! Смотрите теперь на мою базу. Я богат! Ничего нового. 11 миллиарда! Прикол. А кубик Рубик? Ну, прикольно.
Ну, что делать? Еще 2. Ну, что остается? Угадайте. Конечно же, АФКШ. Ребята, срочное включение, смотрите. Пэм. У меня есть еще плюс 1 штучка. Это что? Это карборд, но она мне не нужна, но все равно. Что это за рог какой-то? И, ребята, угадайте, что? Цель на видео выполнена. Да, цель на видео выполнена. Ровно 50 клавиатур разблокено. Ну и желаю до новых встреч и пока!